Всем привет! Вот такой хендмейд сделали мы с женой на Новый год. Камин из картона. Получился не совсем идеально, но вполне симпатично. Из чего он сделан? Гофрокартон, пластиковый обналичник в виде кирпича, скотч и клей. Я вам советую, если есть такая возможность, купить листы гофрокартона. Из них получится намного качественнее, потому что части будут сделаны из одного куска картона, а не так, как у меня, склеенные по кускам. Этапы сборки. Сначала я сделал основание. На основании сделал две фиксирующие детали для колонн. Потом две колонны, далее арку, а затем верхнюю часть. На верхней части также две фиксирующие детали для скрепления колонн. Заднюю часть также закрыл картоном. Далее я вырезал обналичник по размерам камина и скреплял скотчем. По стоимости получился обналичник 5 штук, размер одного обналичника, высота 50 сантиметров, ширина метр, стоимость его 160 рублей, скотч 50 рублей, клей 30, коробки бесплатно. Итого вышло 880 рублей. Что касается размеров, вот подробно на этой картинке все видно. Постарался указать все размеры, вроде ничего не упустил. Ну все, всем пока. Надеюсь, видео было интересным. Кому понравится, пальцы вверх. Спасибо за просмотр.